Еще одна причина – это люди, которым важно слышать себя. И когда они пребывают в одиночестве, когда они не получают достаточного внимания, вот этот звук кашляния, он возвращает их к тому, что я есть. И за этим стоят еще более глубинные процессы, связанные со страхом одиночества, страхом остаться одному, быть одному. И там много-много различных состояний слоями внутри хранятся. И, конечно, вот это все нужно поднимать и со всем этим разобраться для того, чтобы облегчить свое здоровье, помочь себе.